Ребят, всем привет! Сегодня у меня маленько другой формат видео. Вспомним прошлое мое. Едем на рыбалку с такой компанией. Оба! Ребятишек взяли с собой. Едем на озеро Цинголь. Если смотрите это видео, значит у нас все получилось. Соответственно, мы, возможно, даже поймали рыбку. Мчимся. Нормально вот так вот едем, что там, под соточку. Вот такие вот у нас окрестности вокруг. Зима в самом разгаре, но уже ближе к весне. 2 марта сегодня. Приехали. Вылазим, господа рыбаки. Так, где шапка? Ванька, ты что там? Спишь, что ли? Он застрял. Ты что там? Застрял? Вылазь давай. На рыбалку приехали. Так, надо проверить. Что, как там? Что думаешь, заехать, выгрузить? Все, или что? Ага. Или не будем заезжать, Вов? Так. Че, пацаны, куда? Туда? Далеко я от всех. Жерлицы стоят уже вовсю. Далеко и от всех? Да. Чтобы конкуренции не было. Видишь, вот травка вот здесь вот, с краешку. Машу. Вот жерлица. Вон он, везде. Смотри. Че, куда? Раскладываемся. Чисти, Иван, лунку. Ага, аккуратно. Что ты просто воду-то выливаешь? Надо чистить ее, не просто воду. Обучение проходит по бурению скважин. Что ты было? Сейчас выбрали такое местечко, в общем, тут, видать, народ сидел. Вот здесь палатка стояла. Да, вон сколько народу. Да, вон вдалеке. Иван, давай в 4 руки помогай Вове. Руку правую вниз сделай. Наоборот, поменяй руки, да? Нет. Давай. Не сильно было. Тихо, подкрутить надо. Ну не, он такой. Нет? Он держится. А он так держится? Да. Он разъебан. Понятно. Давай, ты, блядь, я второй разрежешь. Ты ботинки себе разрежешь сразу, да. Все. Наконец-то. Добрались до воды, все. Все, сейчас, пацаны, ставим палатку. Ребятишки пускай рыбачат. Че наши там пацаны? Рыбалят? Рыбалят. Как пацаны, улов? Ни одной поклевки нет. Вообще не то. Ну, как-то
видимо, не фартит, да? Ну, вам Да, Зато вы почти все съели уже, да? Всю еду. Блин, Ну, это понятно, короче. В общем, так вот сидят пацаны. Мы даже палатку с братом не ставили. Вон он, брательник сидит. Жерличку одну поставили. Что у нас там по рыбе? Давайте посмотрим. Так, тут у нас. Тут пару окуней. Тут окуни, сороги, кстати, вот такие неплохие, видите? Вот так вот. Вот еще сорога такая же. Так. Где-то я там сидел. Погодка, конечно, огонь просто, смотрите. Офигенная. Офигенная. Так, жалится вот она стоит. Вот тоже я тут маленько сорок поймал. Он тащит, тащит, тащит. Вы только гляньте. Что-то тащит. Надо быстрее, быстрее, быстрее идти. Чё он? О, подожди, подожди, подожди. Супер сигареты. С чем сравнить? Наверное, с мизинцем, да? Какой крупный. Гляньте. Ну, зато сорога. Вот такая. Такая неплохая. По сравнению с окунем, да? Как-то так. В общем, первый раз на этом озере. Пока впечатления положительные. Это вот мои удочки. 2 штучки стоят. Вот тоже вот сороги вот такие. Опа, опа, клевала. Мне показалось. Клюет? Ребят, ну-ка давайте поставим ее. Вот так. Так. Встраиваем. Смотрим, клевала. Мне показалось. Можно лунка. О! Прям, как говорится, прямой эфир. Вот такая вот сорожина. Сороженцы. Здоровенные. Ну да, смотрите, она не постеснялась клюнуть на включенную камеру. Ну все, пускай дальше стоит. Вот он, поклевочка. Промах. Промах. На поставушечку. На эту, вторую. На первую, вторую. На все подряд. Нигде не успеваю. Ну, видимо, все. Надо выключать камеру и рыбачить. Гляньте. Только я встал, отошел, сказал камеру включать, и она сразу клюнула. Мимо.
Мимо. Значит, надо сидеть ждать. Значит, там что-то есть 100%. Сидим, ребята. Рыбалим. И вот таких вот оковалков ловим. Сын у меня, короче, отжал удочку. Там что-то потихонечку клюет, это хорошо. Как клюет. И сидит, ловит. Этот самый одна, Иван, дно у нас ниже получается. Ну-ка, поднимай вверх удочку. Поднимай. Видишь, на леске налипло все. На леске всегда тоже убирай все. Иван, приподними маленько, ты же видишь, она не может опуститься вниз. Короче, рыбка у нас стеснительная. На камеру не клюет. А так-то она поклевывает потихонечку все равно. Вот еще папка сына тут наловили. Тихо. Погодка хорошая, даже в палатке не приходится сидеть. Жерлиц куча, тьма у всех стоит, а сработок нету. Ну, смысла тогда ставить еще. Одна вон она стоит, там одна. Смысла-то нет. Под самую рукоять лед, поэтому вот посмотрели, думаю, может осенью вот на те места можно проехать, и когда вот осень будет, октябрь месяц, можно там съездить с ночевой уже. А может и весной уже сюда с ночевой можно будет съездить месяца через полтора. Посмотрим. Время покажет. Че, Иван? Клюет потихоньку? Пошел, говорит, в палатке всю рыбу ловить. Сейчас все там выловит. Но это не точно. Пониже, Иван. Дно у нас где? Дно у самой лунки практически. Вот. И поднимай потихоньку. Видел. Клюнула, да. Как раз смотрел сюда я. Да, вот тут опять лед собрался. Лунки. Все это надо убирать. Все это чистить. О. Рыба стеснительная. Очень стеснительная. Скорее всего, можно просто поставить. Только что прыгала такая, перестала. Только камеру навел. Поставь, попробуй, конечно. Смотри, опять же, видишь? Я, наверное, ну, сейчас смотрю. Где дно? Маленько надо вот так вот сделать, чтобы она стояла, не на дне лежала удочка. Чуть поверх. Чуть повыше, да. Еще маленько. Вот так вот. Во. Теперь пускай постоит, может так и клюнет. Так, раз, два, делаешь. Ну все, и сидишь, ждешь. Видишь? Опять. Раз, два. Сидишь, ждешь. Проворонил, Ванька. Такая поклевина была.
Ну ничего. Вовчик, у тебя как дела тут? Что-то затишье. Затишье пока, да? Да, Но это, походу, дело перед бурей. да. Да? Вот тоже. Балит. Опа, чё тут? Давай, давай, давай. Что, есть? Нету? Ну, ты же видел клевало? Клевал. Ну, значит, опускай обратно, раз нету. Так надо было подсекать, а не просто так потихонечку вытаскивать. Чуть тебе не нравится. Ну, ты не подсек ее. Ну, Значит, почисти лунку, Вов. почистил бы. Она там сидит, по-моему. Нет? Легко слишком, бля, рыба. Ну, ладно тогда. Там рыбы нету, да? Какое-то странное место. В палатке вообще рыбы нету. Везде ходишь, рыба есть, а в палатке нету. Вы же знали, куда поставили. Да. Ну, Так нас на время отвлечь, что ли. да. Чтоб вы всю рыбу не выловили. Ладно, пойду я чай попью. Не успел стабилизатор поставить. Брат сказал там. Дима, не могу заправить. Я ничего не говорю, что ты... Я ничего не поделаю, просто я снимаю видео. Без матов, пожалуйста, без матов. Давай. Родная, заправилась. Хуй. Ёбана, не могу. Смотри, что творится. Ебучий случай, смотри, что. Кто там такой? Сороку не могу такой поднять. Сорога. Нифига, она здоровая. Ай, перед. Тихо. Давай, Вов. Давай. Перед, Дима. Перед какая-то, нахуй. Я ее не могу вообще, нахуй. Смотри, какая. Она в лунку залазит. Она в лунку не залазит. Смотри. Да ты чё? Сука, она в лунку не залазит. Опа! Залезла. Подожди, давай. Потихонечку, Вов. Давай. Дима, руку раздевай, нахуй. Подожди, сейчас у себя. Давай ты доставай. Тихо. Я за жабры, надо ее как-то... Не могу за жабры, у меня рука не залазит туда. А у меня тем более. Тихо, на палец. Палец в рот. Сейчас. О, в рот запихал. Ты, сука, какая... Не тяни. Не тяни. Не тяну. Сука, иди сюда. Сука, порвал ей рот. Рот порвал его. Да я понял, что ты порвал я рот. Надо за жабры как-то. Она, сука, не лезет вообще. Ну, сука, сюда же залезла. Все, пизда. Все, оторвала. Хуя, килограмма полтора. Нахуй. Вот она стоит. Да я знаю, хуй только, она не развернется. Она не развернется, она стоит. Багор, у мужиков можно просить Багор. А я что, ты сам эти лунки сверлил? Старые. Вот она стоит, она. Я ее убил, хули. Я ебал, разорвался. Сейчас паузу поставим. Вот она. Это что за рыбина? Это кто такая? Ребята, это кто? Возьми его на руки. Возьми. В две руки вот так вот, на вытянутые руки. На вытянутые.
Подожди, Не ори, тогда, не ори. ты Что чё орёшь? ты орешь-то, Вань? Сейчас я фотки еще понаделаю. Вообще. Это или сик, или что, я не знаю. Это что за рыба? Я не знаю. Ребята, кто знает? Напишите, пожалуйста, Во. что за рыба. Вообще. Я впервые такую вижу. Озеро Охуеть. Цирюль. Ребят, вот такая рыбина попалась брательнику. Вы гляньте. На 0,8 леска. 0,8 всего лишь. Кое-как лунку, короче, рядом еще крутили. Вот это да! Вот это сегодняшняя рыбалка, она просто удалась. Она удалась. Ребят, вставайте рядом вставайте. Вставайте. Вообще На 0,8. огонь, пацаны. По сравнению, смотрите, с крупной сорогой. С крупной сорогой сравнить, да? Ну это больше КГ. Я не знаю, что это такое. Что за рыба вообще? Что за рыба? Вообще. Ребят, вообще. Ой, как-то так. Ребят, ну как вам нравится? Да, очень. Да. Чаек, костерок, рыбалочка. Да. Причем рыбалочка еще как идет. Конечно. Пойдемте посмотрим, что там у нас. Нет, дай, Паш. Все обрежешь. Вот он, самый счастливый в мире человек. Руки потирает, а? После такой рыбки. Конечно, конечно. Вот. Такой вот даже в кадр не влазит. Вот такая вот рыбина получилась. Блядь, вот Кровище. леска какая, оскол. Леска 0,8. Леска 0,8. 2,08 леска. Зелененькая, плетеная. Там Уже, написано, бутылка. уже получается в лунке она, ну мы дергали, конечно, она оторвалась. И потом уже рассверливали вот так вот лунку и вытаскивали. Ай. То есть рыбалочка сегодня удалась. Ребятишки сидят, костер жгут, сами дров натаскали. Разожгли костер. Доставки нет. Остатки еды. Доставки нет, доставки. А доставки дров нету у нас тут. Только самостоятельно все. Из подручных средств. Туда сходили, наломали дров и сидят. Чаек попивают. Да, балдеют. Нарыбачились, наелись. Ну, круто. Жизнь удалась, как говорится, да? Что еще надо? Что еще надо? Чтобы завтра был выходной. А завтра на учебу у меня сессия, у сына учеба, у Вовки учеба. Все заняты, в общем. За ваше здоровье, ребят. За ваши просмотры. В общем, так вот. Сидим, отдыхаем, рыбачим, наслаждаемся природой и жизнью. Все, ребят, время уже 12:30. Еще часика 3-4 посидим, чтобы по светлу уехать домой. Ехать еще 150 километров. Поэтому я думаю, в конце нашей поездочки я еще отчет запишу вам. И
поедем домой. Все, друзья. Оставайтесь дальше на моем канале. Будем смотреть дальше. Все, ребят, подводим итоги нашей рыбалки. Пацаны принесли еще маленько дров. Ветерок поднялся. Сейчас они перекусят. Там чаек. Что там, бекончик. Кофеек. Кофеек, чаек. Все как полагается, да, пацаны? Вообще. Короче, все доедают, как говорится, прикормку и им домой. Итог у нас какой? Итог у нас довольно-таки неплохой, я вам могу сказать. Это у нас самый большой экземпляр. Здесь у нас, здесь в основном мелочевка получается. Ну, я думаю, килограмма 3-4 здесь. Здесь изо покрупнее. Там почистить, пожарить, тут получается курица. Отдадим эту. Почищу и пожарю. Соответственно. Сейчас, ребят, я поставлю. Опа. Сейчас настроимся. Вот так вот. То есть вот такие вот сорожины там. Окуней немного. И будем потихоньку собираться домой. То есть вот такая у нас получилась озеро Циркон. Первый раз на этом озере. Нам понравилось. Жерлица не сработала. Поймали какую-то рыбину непонятную. Отдохнули. Отлично. Поэтому я думаю, мы сегодня сюда еще вернемся. Обязательно. Обязательно, ребята. Так, все, ребят. Всем пока. Кто не подписан, подписывайтесь на канал. Ставим лайки, оставляем комментарии обязательно. Все, друзья. Всем пока-пока.